Там был удар э, э, ВСУ по многоэтажке, по мирному жилому дому, где, как вы видите, никаких военных объектов и близко быть не могло. В Ростовской области сбито несколько беспилотников, об этом сообщил губернатор Василий О, О, Голубев. Курска для установки данного сооружения ну, просто и Это удовольствие очень дорогое, потому что данный объект, Прилично. стоит. Но в случае вот, эскалации мы установим. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишати нам вподобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке на Росії. Знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ, воєнно-промисловий комплекс, і не тільки. Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати. І це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема, і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня, і що відбувалося За паребриком. Что горит, господи? А что там? <цвет> вот он летит. <цвет> вот полетел ты. ты, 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 ты. «Давай, В Белгороде установлены на остановках бетонные значит, сооружения, конструкции вот, для укрытия. Мы пока такого решения не, при, не принимали, потому что, ну, по крайней мере, на сегодняшний день у нас не, не было таких прецедентов, ударов по территории. Мы такие решения приняли, это у нас установлены такие конструкции у Теткина, вот, для укрытия населения. Но у нас подготовлены значит, места определены, в крупных городах, Железногорск, Курчатов, Курска, для установки данного сооружения. Ну, просто и, ну, это удовольствие очень дорогое, потому что данный объект. Привічно стоїть, ну, в случая, ескалації, вот ми встановимо. І попри те, що самі пропагандисти, як правило, кажуть ну навіщо знати правду недорогим росіянам? Від правди вони зійдуть з розуму. А все одно, вибухи. Пробачте, бавовну або наслідки неправильного застосування і використання вогню просочуються в соціальні мережі. До речі, самі не дорогі росіяни, як правило, фільмують, кадрують і роблять нам відео звіти всього того, що в них відбувається. Ну а далі, звісно, починається обговорення, і наша улюблена частина. Як вони це коментують? Ми найяскравіші кадри, звісно, зібрали. Так, ну новости сегодня, конечно, есть, активность в небе была, прежде всего в небе э, России, хотя испугалась сегодня вся Украина, потому что несколько раз объявлялась воздушная тревога на, на, во всем небе Украины, на, на всей территории, э, потому что взлетали самолеты МиГ-31, э, носитель кинжалов, мы все вспомним об этом, да, и э, два стратегических бомбардировщика Ту-95, которые даже выполнили маневры, но, как оказалось, ракет не выпустили. Однако теперь мы понимаем, на что они реагируют. Мониторинговые ресурсы врага не на выпуск ракет, а на маневр самолета, в общем-то. Теперь мы понимаем, зачем они наблюдают, когда наши самолеты и летчики работают. Но помнишь, там же они даже разгоняли тему с тем, что МиГ-31 специально постоянно Россия держит в воздухе, чтобы гремела воздушная тревога на Украине и тем самым срывала там различные производственные процессы. Ну, тоже мы тоже не против этой истории. Хорошо, пусть постоянно гремит, постоянно взлетают наши МиГи, практика нашим летчикам тоже не помешает в бою пригодиться. Вот. С другой стороны, смотрите, в Ростовской области сбиты несколько беспилотников, об этом сообщил губернатор Василий О, О, Голубев. ПВО сбило несколько беспилотников в районе ростовского города Каменск-Шахтинский. Обломки упали на промплощадку, в нежилом строении повреждены стекла, пострадавших нет. Оценка будет проводиться уже с наступлением, что называется, утра. Это, наверное, минуте все, потому что больше никаких сообщений об активности не было, кроме, опять же, всю ночь гремевшей воздушной тревоги на на всей территории Украины. Но, может быть, что и прилетит? Это ведь мы тут начинаем в 5 утра, а для наших военных ночь еще не закончена. Может быть, что-то? Нет, нет, да и да. Следим за событиями и первыми вам обо всем расскажем, если что-то произойдет. Ну и конечно, ну, необходимо сказать о Шебекина. Вчера враг, в общем-то, ответил на мирное предложение нашего президента, когда он встречался с руководством МИДа и ответил не только словами, но и, пожалуй, самый его громкий ответ был по Шебекину. МЧС уже МЧС России уже сообщила о завершении поисково-спасательных работ в городе. Накануне там был удар э, э, ВСУ по многоэтажке, по мирному. Жилому дому, где, как вы видите, никаких военных объектов и близко быть не могло. И к сожалению, обрушился целый подъезд. По сообщениям МЧС спасти удалось шесть человек, семь пострадавших отправлены в больницы, четверо жителей дома обнаружены погибшими. Рассказали в ведомстве. Ну и да, это действительно пяти пятиэтажка, знакомая каждому жителю России, называется она еще Хрущевка, и в какой-то момент спасателям пришлось обрушать подъезд, вот верхнюю часть перекрытия, видите, это вот видео были сделаны еще, вот как раз вот видео уже с обрушенной верхней частью, сделанные за несколько часов до нашего эфира, завершающая стадия работ, пришлось ее с помощью тяжелой техники дообрушать, чтобы, как, чтобы не было, как в Белгороде, когда конструкции накрыли спасатели работающие непосредственно на разборе завалов ну и действительно люди сейчас все переселены из этого дома кто-то к родственникам кто-то в пункты временного размещения кому-то э -э, выделено собственно места э -э, там где можно разм разместиться ну и с утра уже будет исследование дома и э -э -э, с помощью комплекса струна который э -э, применяются спасатели в таких случаях э -э Который проверит на устойчивость конструкции дома, потому что дом не первой свежести. Действительно, постройки еще, ну, стоит уже достаточно давно, по нему видно. Ну и после чего будет принято решение либо о полном расселении дома, либо о сносе, либо о восстановлении. В общем, это не быстрый процесс. Но, конечно, в таких домах люди всегда знают все друг друга в лицо, соседей, кто живет, кто к кому приезжает в гости. И вот что рассказывают сами жителя Шебекина о погибших. У меня двухкомнатная, наш стояк целый, однокомнатная, а четырехкомнатная все, зарушили, они упали. Пятого по первый этаж упали. А ваши родные в квартире находились или нет? нет? Никого не... нет. Вот соседи у меня уже все, короче, три двухсотых. Трое двухсотых соседи? А вы прям по именам знаете, кто знаю, именно? Знаю, знаю. И пятеро раненых. Так что вот такая вот. Ну, mm -hmm. уже не первый год это все продолжается. Шебекина страдает. Э, едва ли не... 9 мая mm -hmm. того года получили мы. Mm -hmm. М3 семерки взяли вот сюда попала, между домами. Разбиты наши были подъезда и тут четыре. 17 автомобилей было разбито. Почему и, вы так, не уехали? Почему вы не уедете? Где безопаснее? Нет, нет. У меня мама в Таболжанке. Там еще пошлящие. И она не уезжает даже никуда. Почему? Ну, вроде она здесь. Я говорит, одну войну прожила, говорит, и вот она, вторая война. Ну мне тоже, дай бог, уже дочка одна в Таволжанке, другая в разумной. Вот. Так что. Не знаю, как. Нет, я никуда не, не собираюсь. И даже после этого ну, поеду. Поеду. Ну вот мы уже несколько раз отличали, видели отличительную черту белгородцев и, в общем-то, людей, регионов, которые находятся под обстрелами. Когда их спрашивают, будете выезжать куда-то, переезжать, говорят, нет, а куда я поеду, у меня здесь дом. Да, и, к сожалению, удар по Шебекину вчера был не единственным, потому что власти города, власти Белгородчины отметили, что, например, в селе Муром Шебекинского округа движущийся автомобиль был атакован дроном Камикадзе, убит водитель. В СУ также обстреляли из РСЗО поселок Октябрьский Белгородского района прямым по попаданием в дом убита женщина. Мирный житель в селе Архангельское Шебекинского э, горокруга округа в результате обстрела получил осколочное ранение и госпитализирован. Но ну, вот так вчера ВСУ, в общем-то, отвечала на то, что заявил наш президент. Владимир Путин вчера сделал несколько важных заявлений к встрече с участниками программы "Время героев". Мы еще вернемся, который был уже вечером в мастерское управление сенеж но главным политическим событием э, вчера всего мира пожалуй было заявление сказанное владимиром путиным во время встречи с э, руководящим составом Министерства иностранных дел. И тут вот несколько моментов надо, в общем-то, обозначить, потому что надо, надо разложить и напомнить, что вчера сказал президент. Во-первых, вчера президент предложил переговоры. Балилось. Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело. Их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития. Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими подчеркну главное, суть нашего предложения не в каком-то временном примирии или приостановке огня, как это, например, как этого хочет Запад, чтобы восстановить потери, перевооружить э, киевский режим, подготовить его к новому наступлению. Повторю, речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении. И еще раз скажу, как только в Киеве согласятся на подобный на подобный ход событий, предлагаемый сегодня. Согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция следующая. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация. Тем более, что с этими параметрами Всі в цілому сега ще в ході стамбульських переговорів двадцять році. далі. Звісно, буде Допоки існує Російська Федерація. допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас у них буде палати і горіти щоденно. Отже, ми друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути, побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. We'll